С добрыми утрами. Каминчик, кажется. Я что заметил по камину, кстати, не то что заметил, я стал приоткрывать то окно, небольшую щелочку, чук-чук-чук по периметру, и смотрю на эту бумажку мою, повешен пленочка, она колыпается. Можно чуть приоткрыть, и уже совсем тяги оттуда нету. Тем самым я выравниваю тягу в плане того, чтобы ему хватало вот 3 точки, да, но там открыто чуть-чуть и там. То есть это открыто, соответственно. И это прям значительно это. Ну, тянет, понятно, холоднючий воздух, но все равно. И даже я затапливал сегодня, не открывал большое окно. Такая вот интересность. Уже придумал, как я сделаю. До этого было непонятно, теперь я знаю, попользовавшись, какой будет дровяная штуковина со всеми там кочерышками и всякими этими. Я сделаю такую штуковину, я сюда и планирую ее сделать. И она будет, с ней все будет. Ты ее подвозишь, она с дровами, с такой фигней. Шик сюда выдвигаешь ее, чтобы дрова. Она еще, возможно, будет с такой сидушкой, чтобы ты мог сесть. Потому что садишься сюда на нее всегда, она будет выкрашена. С другой стороны, какая разница. Все равно здесь замызгается все наверху. Со временем затрется. Ну, посмотрим. Но я ее сделал очень эргономичную. Ее задача будет: поехал туда. Но, скорее всего, зачем туда? Вот у меня это окно. Подъехал. Выдвинулся такая фиговина. Перекатилась на то, а с улицы я на другой привожу. И перекатываю на роликах на нее. Чтобы ничего не поднимать. И я сюда ее вернул. То есть и грязь не ношу, и все это быстро, и все. Тут ту привез, она на коридоре стоит, ждет. Окно открыл. Дырок передвинул. Ну и дров там, чтобы хотя бы на топке 3 вылезало. 4. Ладно, это будем в процессе потом сочинять. Еще как-то хочу синтегрироваться с подъемником. Все, и не понимаю пока еще. Но это точно будет, потому что носить эти дрова, ну их нахрен. Желание все отшибает это. Эти чурбаны такие поднимать. А так, чтобы было здесь раз. И так мик-мик положил. Как такая. Ладно, лясы-балясы. Блин, теперь светло рано, вообще уже весна, вы понимаете, весна. Вот он самый кайф. Ой, солнце сегодня хочет быть, ничего себе. Солнышко. Мороз не отступает. Сейчас стенку доделаю. Потом разбираю здесь нахрен все. Ставлю маяки, чтобы завтра я мог лепить. И все оставшееся время буду делать полы. Уже подумал, как там кухню Ну, я сделаю, чтобы она у меня была Только стол открутить надо будет. Убрать. Ну, оттуда, значит, стелить начну. Бабы-ба. Языком-то чесать, как говорится. Большого ума не надо. Все, начинаем трудодеятельность. Лепечки мне настоят любой семье. Why my worst enemy waits for me? Yeah. Talking too loud. Поздравляю всех! Стены перегородок спален готовые. Хочу вот с того раза поделиться. Если у вас стена, ну как другая, вы начинаете стартовую со сдвигом, замерьте длину и отпилите стартовую ровно столько, чтобы вторая часть пошла на эту сторону. Все. Вообще просто. Один отпил, вы получаете 2 детальки. Чтобы не пилить стартовую, а потом кусок от другой, либо она короткая, либо длинная. По итогу у меня осталось. Пил. Так, все, ладно. Сейчас пойду. Я здесь параллельно разобрал. Пойду там разбирать и буду делать маяки. Доклеил и тут.
А то это все было оставлено, не пойми кому, когда туда делать. Палку можно убрать будет. Я тут покумекал. Треугольники эти я блоками заделаю. С ним все равно здесь потолок будет привязываться. И будет закрыто с той стороны. Хотя может и деревянное что-то делать. А зачем? Стена идет, да, целиковая. И вот так линия пойдет. Как будет выглядеть? С другой стороны никак-то. И смотреть ты не будешь. Хопа! Полноценная стена, наконец. И тамбур я решил, ну, антресоль же на нем сделать решено. Вот. Я думал, что вот так полоску сделаю и все. И вот это остальное. Нафиг поднимаю повыше потолок. Вот в уровень этот сделаю 150 блоки. Ой, 500 и треугольничек небольшой. Все равно сильно много не напихивать туда не надо. Такое что-то здесь складировать. И эту перегородку я со 150 блоков сделаю. Я посмотрел на нее, в принципе, что она прочная. Какая разница? Здесь все равно вязкая она будет. Норманды. Она идентична вот этой будет. Блин, двери придется занижать. Это да. Так не хочется. Либо их чуть левее сдвигать. Хавать пространство. Что-то надо думать. На улице, а? Сосульки висят. А, кстати, про сосульки. Это солнцем нагревает. Вот стоят отдушины, вот мне хорошо человек, я вот уже неоднократно вспоминаю. И наглядный пример, с той стороны сосулька висит пипец. То есть вот эта вся влага текла бы вовнутрь. Человеку вот прямо респект. Он взял, подсказал, это я вообще... Такая элементарная вещь даже в голову не приходила. Так что имейте в виду, все в любые отверстия в дом, через которые будет какой-то воздух туда-сюда ходить, наклон обязательно на улицу. Потому что все туда вытекать должно. Я даже вчера запенивал там, даже между рубашкой, ну вот, как демпфером, тоже влага. То есть и та влага пускай туда стекает, ну все туда стекать должно. А то обидно, да, такая фигня, раз течет внутрь, это пипец просто. Вон она, влага висит. Камин топится. Somebody told me not to hope to find the woman of my kind. I don't give a damn you're talking to a man who's tired of being blind. We don't deserve to live in cages till the last breath of life. All I know right now is that she came like thunder in the sky. I'm freaking out every night. Такие толкаются. Ну давай, давай, давай. Нагрузка возросла. Что-то большой едет. Лесовоз. Ад творит на дороге машина, которая... Бля, как хорошо вот без этого дерьма насыпного. Взяли моду теперь, да? Перед дворы засыпают, и тротуары, все вот дерьмом. Минус 10, блин, и лужи стоят. Представляете, какая сенсация? Я вообще не представляю, как животные ходят. Бедолаги нафиг. Они так-то там городские такие. Еще по такой чаче ходят. Такая установку дать ребенку нужно обязательно приготовиться. В общем, гуляли с Алисой, не били случайные деньги. А я не согласен. Вот у меня ровно наоборот. Какая бы денежка ни лежала. Специально вечерами ищет, да? Да какая девушка, я сам
сам поднимаю. Я сам. Брат, тебя Брюс Ли. Ладно, ребят, вам решать, как поступать со своими детьми. Будьте... Все, дошло. Бля, 3 саморезов висело, на цепях подвесил. Ее отодвинуть надо, там штукатурить надо. Я думаю, бля, обходить, потом к этому возвращаться. Лучше сейчас. Так я планировал подвинуть. Хотели я подниму и сыму ее. Все, я заканчиваю, потому что я должен был в 5 часов убежать, а уже без 10:06. Нахрен это чуть-чуть. И стал мазать, не подложив никуда ничего, тоже, блин, нахрен так сделал. Ну ладно, это я отбегаю сейчас пойду, а потом дамажу. Этой хрени ничего не будет, даже хоть до завтра будет стоять. У меня была мысль вообще, ну надо намазюкать, чтобы сохло оно. Потом приду, дамажу. Очередная протечка. Будет расстраивать мне эти протечки, но что делать? С какими-то я борюсь, не понимаю. Лучше заделывать. Я пропениваю сразу высоко. Прекращается. По поводу маяков-то вот этих. Это, конечно, дубовые маяки. Конкретные такие дубины. Для понимания, да, одинаковые. Этот вот он гнется. А этот, блин, даже не согнуть. Ну, гнется, но пипец каким усилием. А это просто пил. Плохо или хорошо, не знаю. Ну, таких, конечно, у них податливость. Через большое расстояние можно их. Прикольно. Здесь такая свобода, наконец-таки. Прям 1000 лет так не было свободно в этом месте. То ли еще будет, когда зашпаклю, уберу кран и полы делаю. Все, я побежал бегать. Вчера еще видосов беговых насмотрелся, он 2 шота запулил. Что-то прям такое. Уф.